Привет, ребята, и сегодня мы будем делать задание, шахмат научу. Так, давайте. Нет, я же хотел вообще-то сражаться. Я сражаться хотел. На сегодня уже целых 4. Конечно, за черных таймера нету. Давайте вот эти пусть будут. Давайте сюда. Ой. Я так и знал, что меня сейчас съедят. Конюшка. Ох, я уже тебя съел. Ха-ха-ха. Я могу... Подождите. Это как ходит? Значит, я могу съесть вот это. Я так и знал. Сюда меня сейчас съедят, я так и знал. Я так и знал, что меня сейчас съедят. Ну что это такое? Так, теперь давайте... И вот так. Ой, почему я конишку не съел? Вот сюда. И сюда. Ну, сейчас сидят. Сюда. Сюда. И сюда. Сюда. Yeah. Обыкновенно Матия Ханта. Ахумбаринта, Матия Танта. Конечно, ахумба-имба, бария-бамба. Еще одна.
Давай, давай, кушай меня. Все. А какие у меня новые герои? Покажите. Покажите. Ух ты, какие же вы красивые. Давайте... Нет таймера. А хотя давайте 15 минуток. Нет, давайте за черных. Угу. Меня сейчас съедят, я так и знал. Коняшка, прощай. Сюда. Что? Подожди, что? Это только что было. Ну окей. Ну просто в верхнем, в левом углу там поменялись местами. А так что? Получается нечестно. Эмбаина Мария Ханта. Она Тимба. Хуния Тимба, Матия Панда. Сейчас вот этого моего маленького. У меня еще один королевчик. Хумба емба, хахемба емба, Матия Тамба. Пайпуна Тампа, Матия Тампа. Хумба темпа, Матия Тампа. Меня сейчас съедят. Oh no. Фух, это было напряженно. Это было так напряженно. А меня сейчас съедят, но... Ну так нечестно. Хумба емба, Матия Тамта. Матия Тамта. Матия. Humpa yempa, Mattia Tampa. Humpa yempa, Mattia Tampa. Huam pempa, Mattia Tampa. Patira Tampa. Да вы серьезно думаете, что меня сейчас съедите? Вы серьезно так думаете? Все, конюшка умер. Победа. Давай. А чё ты? Твой приз — новые герои для сражений. Чё?
Теперь все, я всех открыл почти. Кошары. Десятка минут. Я думаю, что мне стоит ходить вот так, вот так, вот так. Humpa, Patia Tampa. Matia Tampa. Huya Hempa. Puya Pempa, Matia Tampa. Ах, вот какие вы хитренькие. Я могу вас, ребятка, съесть. Наверное. Не могу. Ай-яй-яй. Победа черных. Попробуешь еще раз? Эй. Только теперь я настроен серьезно. Да не, смотрите. Я за любого голосую. Я сейчас ладонью закрыл. Кто я вообще? Да, закрыл. И сейчас. Я ладонью закрыл, так. Подождите. Все. А вот. Так. Я сейчас реально, ребята, ладонью закрыл. Так, давайте вот эту. Какие красивые, какие. Ай-яй-яй, какие же вы смелые. Ай-яй-яй, вот это от вас я не ожидал. Вот этого. Ну, так, давайте, смотрите, давайте мы ходим вот сюда. Так, вот. Имба. Ритуям пемпа, Мария Тампа. Хуя пепа, Мария пепа. Какие же вы вкусные. А так вообще-то ничего не честно, вообще-то. Ничего не честно. А давай, ты уже застрял у нас в рамках. Хи-хи-хи-хи. А куда мне ходить? Марина там-пам. Матия там-пам. Так, я могу сюда ходить.
Почему ты меня не жрешь, а? Ну, сейчас сожрут. Это... Я так и знал, что меня сейчас сожрут. Сюда. Сюда. Сейчас я тебя убью. Почему мне нельзя его убить? Почему мне нельзя его убить? Я могу... Давайте я просто поддамся. А куда мне ходить? Вот сюда? Да я уже устал. Ребята, я вам честно говорю. Я устал. Я так и знал, что я сейчас... Победа черных! Попробуешь еще раз? На сегодня все. Всем пока-пока. Не забывайте подписываться и ставить лайки, ребята.